Всем привет! С вами Яна, и я наконец продолжаю видеоотчет по нашему отпуску. Видео получилось довольно большое, поэтому под ним я оставлю ссылочки быстрого доступа ко всем достопримечательностям. Итак, знакомьтесь, Торонто. Здесь мы провели 3 дня, и стоит отметить, что мы специально так рассчитали, чтобы приехать сюда именно в будние дни, дабы избежать толп народа на основных достопримечательностях. И вроде как это помогло, хотя даже в будние дни людей было немало. Сразу хочу отметить, что на Торонто, как и на Монреаль, 3 дней мало. Мы постарались втиснуть нашу программу минимум в этот срок, и нам даже почти все удалось. Но все же для комфортного знакомства с городом было бы неплохо выделить хотя бы недельку. И пока мы гуляем по улицам Торонто, расскажу вам немного о городе и поделюсь своими впечатлениями. Они, если честно, неоднозначные. Торонто – это столица провинции Онтарио, большой и многонаселенный город. Это, кстати, чувствуется сразу. Пробки Торонто ни с чем не сравнить. По крайней мере, мне не доводилось с таким сталкиваться. Стиль вождения здесь тоже сильно отличается от того вежливого и комфортного, к которому мы уже успели привыкнуть за наши несколько лет жизни в Канаде. Город живет в своем сумасшедшем ритме, который, конечно же, оставляет неизгладимые впечатления, как положительные, так и отрицательные. С одной стороны пробки и суматоха, а с другой разнообразие развлечений и атмосфера живого города с его бушующей энергией, яркими нарядными людьми и каким-то особым лоском и шиком. Ну что ж, переходим к достопримечательностям, но сначала полезный совет. Если вы хотите посмотреть сразу несколько из них, то намного выгоднее взять Торонто City Pass. Это что-то вроде единого билета на 5 разных достопримечательностей. На момент нашей поездки стоимость была около $100, а вход на одну только CN Tower около 40. То есть имеет смысл брать City Pass, даже если вы не планируете посмотреть все 5 достопримечательностей из списка, а хотите увидеть только, например, 3. Начнем знакомство с достопримечательностями с визитной карточки Торонто – CN Tower. Это обзорная башня высотой 553 метра.
Мы сюда очень хотели попасть до заката и успеть посмотреть город как при свете дня, так и ночью, но немного не успели. Но все равно остались довольны и очарованы огнями ночного Торонто. К сожалению, поснимать толком не удалось, так как было довольно темно и очень много народу на обзорной площадке. Помимо обзорной площадки, здесь также есть ресторан с умопомрачительными видами. Если бронируете столик в ресторане, то на обзорную площадку вход бесплатный. Конечно же, есть определенные условия по стоимости такого ужина или обеда. Зоопарк Торонто. Еще одна достопримечательность из списка Торонто Сити Пасс. Зоопарк просто огромный. Сюда нужно приходить на целый день, ну минимум на полдня. Мы увидели не всех животных, и также в этот день нельзя было посмотреть на птиц. Но даже несмотря на это, именно зоопарк Торонто отхватил львиную долю этого видео, около 20 минут, и конечно же занял особое место в наших воспоминаниях о Торонто. Зоопарк разбит на несколько географических зон, на каждую из которых можно смело потратить несколько часов. Конечно же, такая прогулка выматывает, поэтому здесь есть специальные зоны отдыха и несколько разных кафешек. Но стоит учитывать, что некоторые из них работают только в выходные дни, хотя и в будний день мы голодными не остались.
Этобикок. Это район, в котором мы снимали жилье. Здесь нам очень понравилась вот эта набережная, которая тянется до самого центра Торонто. Кстати, многие местные ездят на работу на велосипедах именно по этой набережной по специально отведенной велодорожке вдоль озера Онтарио и любуются панорамой центра Торонто, когда едут в город, и панорамой Этобикок на обратном пути. А еще нам тут очень понравился этот живописный мост. Граффити Alley – довольно интересное место, и сюда стоит заглянуть. Не знаю, ехали ли бы мы сюда специально, но эта интересная улочка была нам по дороге в аквариум. Вечером, правда, я бы здесь гулять не хотела, а днем это крутое место для фотосессии. Ripley's Aquarium of Canada. Еще одна из основных достопримечательностей Торонто, которая также включена в Торонто City Pass. Находится, кстати, прямо под CN Tower. Аквариум нам очень пришелся по душе. Захватывающее место со всевозможными обитателями подводного мира. Здесь также периодически можно увидеть водолазов, плавающих вместе с рыбками. Но, пожалуй, самая впечатляющая особенность аквариума – это Dangerous Lagoon. Опасная лагуна. Это тоннель с движущейся лентой, на которой можно проехаться по всему тоннелю. По обе стороны и над головой плавают рыбки, черепахи, а также акулы и скаты. Дух захватывает, но не от страха, если честно, а от того, насколько круто это выглядит, от возможности так близко рассмотреть акулу.
Есть несколько оригинальных элементов дизайна аквариума с возможностью посмотреть на подводный мир изнутри. Это, конечно, больше развлечение для детей, но и взрослые также частенько балуют себя. Ну или точнее будет сказать, что многие взрослые в душе все еще дети. Также ближе к выходу специально отведенная зона, где показано, как работают все внутренние системы жизнеобеспечения аквариума с различными интерактивными элементами. А прямо перед выходом огромный бассейн, где можно потрогать скатов, а это еще множество ярких впечатлений. На выходе вы упретесь в сувенирную лавку, где можно прикупить себе что-то на память. Я ее на видео не сняла, побежала сразу покупать магнитики. Самая потрясающая панорама Торонто открывается с Торонто Islands. Это сеть из 15 небольших островов на озере Онтарио. На островах на самом деле несколько мест, откуда открывается вид на Торонто. Там есть пляж, кафешки и вообще есть где погулять. А еще на Торонто Islands живут люди. Они, как и туристы, добираются с острова и на остров на одной из 3 ферри. Одну из них покажу вам чуть дальше. Мы добрались на Worst Island Ferry. Она, кстати, была единственной, которая работала в этот день. Мы еще очень хотели прогуляться по острову, но, к сожалению, не успели. Зато прямо рядом с причалом я засняла этот шикарный закат. Каза Лома. Это сад и особняк в стиле готического замка, построенный с 1911 по 1914 год и служивший резиденцией Генри Пилота. Это еще одна из достопримечательностей, включенных в Торонто Сити Пасс. Каза Лома стала для нас неожиданным открытием, где мы увидели гораздо больше, чем ожидали. И ушло на это где-то часа 3-4. В самом начале нас отправили в сувенирную лавку и бесплатно выдали электронный девайс с наушниками с аудиоэкскурсией по всем частям замка. Такой себе карманный гид. Начало нашей прогулки было мрачноватым, так как мы приступили к изучению замка с темного тоннеля, где в картинах на стенах рассказаны истории мрачного прошлого Торонто со всеми его катастрофами, кризисами и так далее. Самым удивительным открытием для нас была выставка восковых фигур со знаменитостями. Этого мы никак не ожидали. Это экспозиция, посвященная фильмам, которые снимались в этом замке. Как оказалось, их довольно-таки много. Среди них Чикаго, X-мены и многие другие.
Еще довольно интересным оказался гараж. Владелец резиденции очень любил машины и новинки в машиностроении. В начале 20 века начали появляться электроавтомобили, и Генри Пилат стал обладателем одного из первых таких авто в Канаде. К сожалению, он сел за руль без знания, как тормозить, и разбил эту машину в тот же день. Также в гараже можно почитать и посмотреть на историю развития заправок в регионе. А здесь по плану должен был быть бассейн, но, к сожалению, в связи с кризисом он так и не был достроен. Сейчас здесь кинотеатр. Ну а затем мы начали любоваться интерьерами, как раз тем, чего мы ожидали от Казалон. Сюда можно было прийти уже только ради этого замечательного вида, который открывается с террасы.
Ну и конечно же мы вылезли на башню, или точнее на обе. Но таким видом можно насладиться только с одной из них. На второй башне были просто окошки без смотровой площадки. Ну а напоследок немного ночного Торонто. На этом у меня все. Спасибо всем за внимание и до скорых встреч. Пока-пока.